Подкладывать будешь? Ага. Ну, давай, давай, подкладывай. Ой, дивится. Немного влажно, но... Дымит. Так. Видишь, какой очаг мы сделали с тобой? Дуть? Не, зачем? Он же горит, зачем его дуть? Ой, стекло. Не, стекло не трогай, не надо. А то оно расплавится. Нет, ну не расплавится, но может нагреться, оно тоже горячее. Бывает. Пойдет. Вот, горит же, зачем дуешь? Да я вот тут огонь вот тут вот погас. Где много дров. Я хочу